Тим часом перед Ольгою Слойн непроста дилема, яку сукню обрати для Ніни, адже попереду не просто фінальний вихід у новому образі. Попереду таке очікуване побачення. нашей Ниночки особый случай. Ниночка познакомилась с мужчиной, и у них сегодня первое свидание. Ну, в прямом смысле слова, первое свидание. И в этом случае основное, знаете, наряжаться не так сильно, чтобы мужчину не испугать. Что мы имеем? Мы имеем невысокий рост, мы имеем достаточно большую грудь, и мы имеем животик. Кстати, очень неплохое платье. Единственное, жаль, что, конечно, не нашего размера. Но как раз здесь вот вырез сделан таким образом, что Видите, плечо чуть-чуть опущено, как раз мысик такой, который будет идти вот по вот эту вот сторону. У нас свободный ровный крой, ведь он нигде не прилегает. И что самое, кстати, хорошее тоже в этом платье, что достаточно узкий рукав. И видите, длина рукава, она такая, не три четверти, не семь, не полтора, но при этом она как раз откроет самую худую часть ручки запястья мне кажется, это, кстати, будет хорошо очень. Но, опять же, в случае вот с Ниночкой подобного рода объемных фактур стоит избегать, потому что может прибавить вам, знаете, ненужного объема все-таки. Может быть, юбка и кофта. Кстати, неплохо. У нас такой а-образный силуэт с встречными двумя складами, как, вот, которые как раз будут скрывать животик. Объемная, видите, такая кофта, у которой тоже есть вот такие две встречные склады, которые как раз будут давать тот нужный напуск, который сможет скрыть то, что у вас там... Кстати, может быть, но черный как-то странно. Нине наше очень повезло, потому что, несмотря на достаточно объемную грудь и присутствие животика, все-таки у нее неплохие ноги. Поэтому любая длина вот от колена, чуть за колено, мы можем открывать там икру, колотку. Ну что, мне кажется, что платье с минимальным намеком нам сегодня подойдет как никогда. Чи сподобается героине, а найголовнейший ее коханому выбор Ольги Слонь? Скоро дизнаемось. До финального выхода осталось три с половиной часа. А у салоні краси за работу взялась художник с макіяжу. Лина Кинзельская художник по гриму, майстер международного класса с мейкапом, лауреат международных конкурсов, створює образы для лучших кинопроектов и телешоу. Готовы перейти к следующему этапу, к макияжу? Ну, конечно, если уже наметили это, поднимите до конца. В следующий раз вы увидите себя совсем другую. Я надеюсь, вам это очень понравится. Вот теперь все зеркала для Нины закрыты. Побачити себе нову жінка сможет лише за кілька хвилин до виходу у святкову залу. Ниночка, скажите, а вы вообще в жизни краситесь? Почти нет. А что значит почти? Ну, что-то вы себе делаете? Ну, как, реснички немножко подкрашиваю. Я вам сейчас э, подберу достаточно легкий тон, который немножечко выровняет вашу текстуру кожи. Ваша кожа приобретет хороший свежий пигмент. Проработаю корректорами вот область синячков. Я хочу сказать, чтобы вы не боялись корректировать себе скулу. Старый проверенный способ. Подходите к зеркалу, делайте вот так. И вот на зону впалой вот этой вот области вы наносите себе пудру немножко темнее, чем ваш тон лица. Ну а также можно наносить освежающие, корректирующие румянец. Для этого нужно широко улыбнуться. Румянец наносится на выступающую часть щек, при растягиваясь к вискам. Обязательно затрагивайте себе вот эту вот зону подбронного пространства для того, чтобы визуально скрыть легкое у вас нависание. И вот вы чувствуете вот Прямо легкими касаниями очень красиво потом спуститься выступающая часть щечки и растянуть все это к височку. Підготовку до побачення майже завершено. Після мейкапу залишається зробити укладку нової зачіски та манікюр. Ну і звичайно, фінальний штрих нового образу: вечірня сукня від Ольги Слон. Так, Смотри, так от ви так. Ми отак дали собою. Ага. Плаття буде Ні. сьогодні хороше, але нідлінне. Ніна нічі, не... коли жінці за 40, вона починає нове життя, але найчастіше виключно для дітей. Зневірившись у чоловіках, Ніна всю себе присвятила доньці і онукам. Буденні чорні брюки і гольфи під горло стали зручними речами для домогосподарки і сумлінної бухгалтерки. Але доля подарувала їй ще один шанс на жіноче щастя. Зустріч із коханим, заради якого Нина зробила вирішальний крок до змін. И зараз она вперше побачить своє нове відображення. Ниночка, какие у вас впечатления от сегодняшнего дня? Очень любопытно и интересно, что же так на меня все смотрят. Ниночка, а сейчас вы закройте глаза, повернетесь к зеркалу и откройте глаза только на счет три. Готовы? Да. Раз. Два. Три. Это не я. Ну что это не вы? какой-то другой человек. Совсем-совсем. Что там у вас в душе-то? Не знаю. Какой-то огонь. Не, ну вы от радости плачете, правда? Да. Жениха не испугаемся сегодня, нет? Нормально? не знаю. Намек прозрачный поймет, как вы думаете? Если умный, я думаю, это поймет. Нин, вы знаете, вы такая солнечная, вы такая энергичная. Можно я вас обниму, да? Наш человек, прекратите, пожалуйста. Все. Ой, сейчас вы знаете что? Нам к жениху идти, а у нас все лицо будет уже в декольте. Зачем нам это надо? Все правильно? Підтримати маму у цей важливий день прийшла зі своєю сім'єю донька. Саме завдяки їй Ніна отримала шанс змінити себе. Я сподіваюся, що вона не профукала шанс мою бути красоткою. Вона зараз вийде прикр... красива, елегантна, в вечірньому платі. На ефектний вихід Ніни чекають і колеги, серед яких присутня найкраща подруга. на каблуках, наконец, на шпильках очень таких высоких. Может, действительно, вы ее измените в лучшую сторону? Одели в яскравый, костюм. И, конечно, на побачення с Ниной и с нетерпением чекає ее коханий. Справжній військовий дотримався слова и прибыл просто с корабля на бал. Я хочу, чтобы вы оставили эту природную красоту. Я ожидаю, что она выйдет такая вся сияющая, красивая. Улыбка такая оборожительная. У нее будет длинное красивое платье. Прическа красивая. Я не ожидал, когда она вышла, эта улыбка, эти глаза... Я хотел сразу подбежать к ней, взять ну, за руку, провести экзамен. Она ведь нас скрыла, что у нее есть принц, и что он на нее ждал. И очень символично, что она вышла в белом платье. Перевоплощение меня поразило на повал. Настолько стала женственная, красивая, нежная просто реально пожелать ей от души, чтобы она просто была счастлива. Мамочка, любимая, самая дорогая моя, я тебя очень сильно люблю. Я очень рада, что ты стала именно такой, какой бы ты хотела быть. Только, пожалуйста, чтобы ты больше никогда не одевалась ни джинсы, ни брюки, чтобы вся жизнь сегодняшнего дня тебя изменилась только к лучшему. Я тебя очень сильно люблю. Вона была не впевнена у соби. Але погодилися на пропозицію ведучих змінитись заради коханого. І за 12 годин наші стилісти зробили, здавалося б, неможливе перевтілили сором'язливу маму і бабусю на вишукану красуню, яка вже поспішає на побачення. бачити хорошо, видіти, вокруг себе очі і компліменти постійно. От всех я слышу комплименты. Он меня поцеловал, сказал, что я ему очень нравлюсь, что он не ожидал меня такой увидеть. Что ему очень приятно меня такой увидеть. Олечка, я тебе очень благодарна за то, что ты мне подарила шанс эти 12 часов почувствовать себя молодой, красивой. Счастливая, наверное, на все сто.